нас сейчас костер в лагере. Видите? Это море. Это моя подруга Марина. Это мой друг Влад. Здесь очень жарко. Скажу вам одно. Мне не жарко, потому что я уже у бочки сидела 100 раз. Поэтому мне здесь не жарко. А у меня уже лук мокрый. У нас завтра последний день, прям в прямом смысле. А 11-го завтра мы уезжаем. Снимаю я это 1 числа, а это моя подруга Маша, она со мной в отряде. Я в 5-м отряде. Ну вот, снимаю я этого 1 числа, потом приеду, выложу. А что такое? Вот. Так вот, ребят, у нас такой вот костер. И я когда приеду домой, я сразу же выложу, я вам уверяю. Вот, здесь еще выдадут морожку, потому что здесь очень жарко. Даже глаза уже болят. У нас уже был ужин, и у нас отбой. У нас на самом деле обычный отбой в это время. Меня стекают. Да. 21:20. Вот, и поэтому и из-за костра мы чуть попозже ложимся. Вот, ребят, извините. Там 3-й отряд моей подруги. Там вот Соня, Милана, мои подруги. И за фиксика внутри. 30 телевизор, 30 телевизор, 30 телевизор. И за фиксика внутри. Холодильник, холодильник, ха-ха-ха-ха, 30 холодильник, 30 холодильник, 30 холодильник. И 2 фиксика внутри. 30 холодильник, 30 холодильник. И 2 фиксика внутри. Трансформатор. Синтезатор. Это у нас тут танцы такие. Экскаватор. Гатор. Помогатор. Помогатор, помогатор, помогатор. 30 помогатор, 30 помогатор, 30 помогатор. И элементами внутри. 30 помогатор, 30 помогатор. Элементами внутри. Вот такой вот у нас костер. Наверняка сейчас нам будут выдавать мороженое, потому что здесь очень жарко. У нас очень большой костер. Мы когда вот лежали здесь по тропе здоровья, Марина, здесь вот есть специальные метки для, чтобы мы знали, сколько мы метров. Да, потом. Вот. И когда я бежала по тропе здоровья, здесь строили шалаш. Шалаш, колодец. Вот, ребят, видите там, где, вот эти, внутри. Вот, это называется колодец. И по бокам у нас, типа, шалаш. И вот так вот у нас он горит. Сейчас мы будем пить чаек, кушать. Передаем. Бурудаем. Давай, передавай. Вот, и, сейчас мы будем пить чай. И наверняка есть булочки. Булочки будем. У нас булочки с капустой и яйцом. Вкусно. Тут мы еще научили песню, сейчас мы будем ее наверняка петь. Полевых цветов веночек, утренний рассвет цветок, соловья запес, листочек, для меня святая Русь, для других занозенька, матушка земля белая, розенька, для других занозенька. Это мальчики поют. Любовь свою девичку на ромашке погадать. Ключевой воды студеный сот, свежего метку. В чистом поле темной ночью я чай, а самогон. Матушка земля белая. Ребята, ЧП у нас шалаш разваливается. Выйдите. Нас сейчас идут поздравлять его. У нас реально он развалился. Вы видели просто? Видите, вон там палочки. Ну, вы увидели. Вот. И у нас тут много девочек, которые снимают еще. У
нас завтра будет отчетный концерт и песня. Мы будем петь не словами, да. Ну, ай, да. А у меня ее нет. И теперь нет собаки. Я с Ладом недавно вот подружилась. Мы с ним дружим. Короче, ну, у нас такие вот. Видишь, я уже вся спарилась, как везде как раз. Имбовый. Ну что у меня на него лежит? А эти повсюду. Да-да-да, я знаю эту песню, у нас она была. Я, короче, когда приеду в город, кстати, ребята, я не успела вам заснять, как я еду. Я поеду, когда оно обратно на электричке. Когда я поеду, я обязательно вам сниму. Я очень извиняюсь, что... Ничего. Я, короче, не успела просто критически заснять, как я уезжаю в лагерь, как я собираюсь. Но уезд я обязательно вам сниму. И он наверняка на следующий день выйдет. У нас вчера мы смотрели мультик про Рататуй. Блин, ты что, повернулась? Это моя подруга. Мы вот здесь несколько... У нас костер валится. Видите? Видите, у нас реально костер падает. Он у нас наклонился, все падает. Мы боимся, что будет дальше. Просто кошмар какой-то. Мне кажется, просто упадет и все. Колодец сломали. Если он упадет, то 100%, что у нас закончится этот, как его, костер. Короче, здесь... Это еще упадет? Это какой стал костер? Здесь будет очень плохо. Оно сейчас упадет. Ну падает, ребята. Это просто, да. Это просто какой-то трэш. У меня зрачки просто гигантские. Маленькие. Это Соня Семейкина, моя подружка. Я тоже Соня, завидуйте молча. У нас тут 3 Сони. Я, Соня Семейкина, Соня Семейкина. Короче, здесь просто клево. Я первый раз в лагере. Ребята, у нас костер упал. Что делать? А ничего не делать. Кошмар. Что с ним? Ребят, просто в этом лагере просто очень клево. У меня лагерь называется Белая Поляна Меридиан. Детский оздоровительный лагерь. Марина здесь уже была. Кстати, ребята, это не... Я здесь 3-й раз. Здрасте, а это моя вожатая Алина Константиновна, Вероника Александровна. А там Дарья Михайловна. Мне тоже! Это популярный, ребят, лагерь. Это и в лагере, в Ютубе, и в ТикТоке. Мам, зачем ты вот это сейчас Ай. Ну и короче, лагерь просто лав. классик. Вот, и вы не поверите, я здесь стала вороненком. Это как? Это... Нет! Это неправда! Лагерь можно с 6,5 лет до 17. Прикиньте. Ребят, вот из такого стаканчика я сделала. Ожидание. Вот такой стаканчик. Вот. И просто в этом лагере очень-очень классно. Жаркий пьем горячий чай. Да, чтобы мы пропотели. А еще сейчас будет мороженое давать. Лен, покажи какого. У меня уже кость. Сейчас мороженое. Калининграда, за руки возьмемся. Вот, это наш танец. Любишь, заменишь ничем. Мама моей, мы близких людей. Как хорошо, что есть ты и я. Как хорошо, мы с тобой семья. Это мы на хореографии танцуем. Тишкири. Это вместе семья, это значит вместе.
друг Савелий, это Артем. И поздравляю вас, знаменитый! Вы в Ютубе! Я в Ютубе! Он со мной в отряде. Я ради небу. Он хочет стать прям знаменитым. Ты прославишься! Да. Это его телефон. Он хочет стать знаменитым. Да, ребятка. А это Владик. Мы с ним очень близкие друзья. Щекотно. Они женаты с Владом. Ну пока, друзья. В город приеду, вам расскажу все. Это очень классный костюм. Кстати, ребят, на меня наверняка полотряда подпишется. Да. Да. Марина, посмотри в камеру. Ты снимаешься? Как и Лена и Варя. Кстати, вчера у нас был последний банный день. Я помылась. Прикольно. С головой. У меня щеки... Не обратите внимание, что у меня щеки красные. Это от костра так парит. Словно мы в бане. Да, в бане. А у нее память кончилась и не надо снимать. Я могу только фоткать, что я еле удалить. Знаете почему? Вот этот телефон, он мамин. Ну, я просто чехол поменяла. Так как вот этот телефон, он мамин, и все фотки сохранились на нем. И мама теперь говорит, я перекачаю. Эти фотки, ты сможешь их удалить. Спустя год. Завтра, все завтра. Нет. До лагеря просила. Сава, ты сейчас перезнамените станешь. Это ты тоже. Я все равно не снимаю. Сава! Давайте я подержу. Марина танцует. Марин, помаши в камеру. Савелий, ты Марина? Да. Видно, да. Так у меня ж канал на мамином телефоне, Олег Гараж. А что у меня с телефоном? А что у тебя? Вороненок это. А под конец песни просто чихнула. Вообще. У меня спина отвалилась. У меня спина просто отваливается. В прямом смысле. Короче, у меня вопрос, что с нашим костром? Не костер, Это это что? развалюха. Это вообще что, ребята? Это что за костер? Вопрос. Это вообще колодец, шалаш или что это вообще? Ну вопрос, ну что это такое? Я так скоро вспарюсь. Ну, вот, Соня, у тебя такая же проблема в телефоне, такая же, как была и у меня. Надо зайти, посмотреть, что надо делать в таких ситуациях. Удалить вот много всего. Потом зайти в корзину и удалить все из корзины. Легко и просто. Да. А сказочники? У нас сказочники, короче, орут, там танцуют, такие хриплые. Сказочник это из первого отряда мальчик. Он к нам приходил сказки читать, он нам обещал конфеты. У меня голос сидит. Прикольно. У Сони очень, такой телефон, в который нельзя зайти в корзину и в корзине все удалить. Понимаете? Ему, например, 11 лет. Ну, понимаете. Ну, понимаете. Короче, здесь очень жарко. Надеюсь, нам скоро дадут мороз. О, Сава, привет! Владик. Ну, и Владик тоже. Я вообще-то здесь все видео стою. А теперь я здесь уже елку стою.
Заходи, я тебя не знаю. Миллион лайков. Сердечко, да, в огне? Надеюсь, да. Это огонь. Нам морожку прям да, потому что здесь очень жарко. Ребят, нам пломбир дали. Ребят, вот, смотрите, мороженое. Бесплатный хавчик. Морожка. Пломбир обычный. Говорили, гигантское мороженое стоит почти голову. Ну, где-то до глаз примерно. Я бурундушка. Нас, короче, чтобы на нас не намазали. Я знаю, но весь я звук. Я знаю, ты весь забыла припев до сюда. Здравствуйте, реально поудобнее. Ребят, тебе Марина мороженое вымыла из рожка. Марина, ты Покажи руки, покажи руки. Покажи все руки. Такое ощущение, будто мы еще не ужинали, но мы ужинали, ребят. Это будет еще второй ужин. Просто соп. И примерно мы... Дается мороженое. Короче, у нас сладкие пакеты, это там, где нам родители дают пакетик со сладостями. Вот, и мы его вечером едим. Да, кстати, на 3 недели. Соня, Вот такой вот километровый пакет на минуточку. Говорите, молча. Я думаю, сейчас все захотят мороженого. Давай, это классно за ребятам. Это Алина Константиновна и Дарина Захарова. Это мои вожатые. И еще Вероника Засанова. А тут никто не привез. У нас тут караоке. Ребята, я вот такой мороженое. Чего? Я вот так не знаю. Чего? Я его жру быстро, как могу. Я его как бы ем. Знаете? Она его ест. Она раньше ничего есть, а я позже. Она ест хочу. У меня чуть мороженое не упало. Ухожу. Красиво. Ну что ж, ребята, это видео еще не закончилось. Капельки слез! Легенда! Капельки слез капали с глаз. Было серьез, был ли у них этот капельки слез капали с глаз. Было серьез. Шутка для тебя. Мария! Лена ест и танцует, если против меня. Раз мы попались на ловушку от любви, 2 целоваясь внутри, 3 испарились, словно капельки слез капали с глаз. Было серьез, был ли час, капельки капали с глаз. Было серьез. Сейчас капельки слез капали с глаз. Было серьез. Я могу сказать, тебя сюжет запачкал. так вот. Нормально. Было серьезно. Для тебя. Мы на маршрутке по домам до сентября. А бедокольт изнутри летом. Ничего не говори. Попасть. 20 целовались. И все. Сейчас заборемся. Капельки. Ой. Капельки слез капали. Было серьезно. Вдруг это шанс. Капельки. Она мороженое бьется, она тяжелая. Я тоже. Да вы. Ребята, помогите. Она за мной гонится. Подпишите, чтобы я ее не трогала. Спасибо. Пожалуйста, ребята. Ой, фонарик. У кого
наши вожатые готовы нам еще Привет, Сава. научить. Поэтому мы не садимся надолго. Ладно. Да, и потом... Ой! Стало чуть-чуть холодноватым. Я пошла опять танцевать. Капельки слез — это легенда нашего лагеря, потому что этот танец танцевали вожатые. Попробуй мне щекотать. Я если что, съемщик. Он мой оператор личный будет. Я могу снимать, если хочешь. Давай. А тебе будет удобно? Да. Сейчас, подожди. О, я себя смотрю. Оператор! Помогите, тут носится, они мешают! Танцуй давай! Еще оператор! Оператор! Бери телефон, у меня мороженое течет! У него реально мороженое потекло, покажи! У меня отсюда мороженое оно течет! Оно рил течет! Этот лагерь my love. Вороненок — это как в пионеров посвящают. Тебя там, например, вызывают. Тебя вызывают. Тебе дают, типа, удостоверение, что ты вороненок. И дают еще значок вороненка. Что я был оператором? Он, вот этот вот Владик, он был моим оператором. Он мой личный оператор будет на видео. У нас критически, как сказать, у нас вообще нет времени, чтобы поснимать. Она быстрее это может сделать. У нас завтра последний, можно так сказать, рабочий день в лагере. И один сам, мы свалим отсюда. Что-то сейчас вожатые будут делать. Это легенда! Ребята, это тоже только легенда. Это легенда нашего лагеря. Да. Давай вместе. Оп, двигай, так, наш формат, мы все видим. Оп, оп, двигай, так, наш формат, не форматчики. Оп, оп, двигай, так, вот так, мы все видим. Оп, оп, двигай, так, До свидания. Всем до свидания. Снимай его! Снимай! А это Полина моя, тоже моя подружка. Да уйди, у меня тут съемка на канал. Ты видела его на зарядке? Вот это Дима. Это наш проказник был. Он мне мешает. Да куда ты идешь? Музыкант, помогите! Бенчить, оп, бенчить, будем бенчить. Ладно, ребят, это видео подошло к концу. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Не пропускайте новых видео. Ну и всем пока!